Домашнее чтение у камина. Текст читает Анечка Невеличко. Юрий Никитин. Трое из леса. Часть 3, глава 1. Миновав долину битвы волхвов, они сразу вышли на широкую утоптанную дорогу. Дальнозоркий Мрак углядел в стороне укатанную протоптанную колею, озадаченно присвистнул. Тут их как муравьев. Вон, еще едут. Прячась в траве, проводили глазами ряд крытых повозок, вокруг которых горцевали всадники. Едва Таргитай начал подниматься, Мрак хлопнул по спине. «Лежи! Еще целый обоз прет следом!» Таргитай без звука рухнул лицом в траву. Со стороны дороги донесся скрип колес, рев скота. Таргитай лежал долго, слушая, как мимо тянется нескончаемый обоз. Наконец прошептал. «Скоро разучимся по-человечьи ходить. Все на карачках. Брюхо стало в полоску, как у бурундука спина. Олег, что про бурундуков в книге написано?» «У меня нет книги», — огрызнулся Олег. «Все равно ты волк, значит, самый знающий». Олег смолчал. Он жадно смотрел из-за стеблей на скачущих по дороге. Одеты лучше, чем простые степняки. Кони укрыты цветными попонами. Меч у каждого. «Стольный град близко», — шепнул он, повернув голову к Мраку. Совсем как локоть, который вчера пытался укусить Тарх. «Когда это я пытался кусать локоть?» — прошипел Таргитай. «Я тебя укусил за ногу, когда ты наступил на меня». «Едут не только кимеры», — заметил Мрак. «Как верно говорит тот соловей-разбойник, тут и черные, и белые, и одетые как бабы, и те, что с тряпками на головах». «В повозках?» — спросил Таргитай. «То колесницы, а не повозки, дурень», — сказал Олег покровительственно. «Когда еще не умели ездить верхом, ездили в колесницах, даже сражались. Один правил конями, другой метал стрелы или махал секирой». «Неужто степняки когда-то не умели верхом?» — не поверил Мрак. «Не умели. Вон боги как привыкли в колесницах, до сих пор на коне не пересядут. А нам, смертным, менять привычки легче. Мрак, нам бы пристроиться к каким чужакам. Глядишь, вместе с ними и пробрались бы». Мрак с сомнением окинул волхва взглядом. На дороге уже затих стук копыт. Медленно опадала пыль. «Отча-юга ты», — сказал он наконец. «Правда, местами. Утром сокол, вечером заяц». «Ничего, полиняешь». «Тарх, недаром Олег старые книги листал?» «Не знаю», — ответил Таргитай сердито. «Я устал. Мне обрыдло все время плюхаться в колючки. Я исцарапался, хочу есть. Мне все равно, только бы не лежать на этой муравьиной куче». «Тарх за», — сказал Олег. «Как и я. Решай, Мрак». Они шли вдоль дороги до самого вечера. Часто прыгали в траву, затаивались. Наконец, когда солнце уже садилось, Мрак сказал настороженно. «Едут чужие. 5 всадников, крытая повозка. Очень странные звери». «Какие?» — спросил Олег жадно. Они лежали в траве. Олег вытягивал изо всех сил шею. «Мне бы твои глаза!» «Таких зверей никогда не видел», — прошептал Мрак. Его голос дрогнул. «Высокие, с длинными изогнутыми шеями. Ноги длинные, длиннее, чем у лосей». «А какие рога?» «Рогов нету. На спине у самого переднего 2 горба. 2 раза Богу правду в глаза изрек. По бокам висят громадные тюки, сундуки. За ним еще горбатый зверь. Еще. На самой большой зверюге шатер, как у кимеров, только богаче и красивше. А звери, громадные, но терпят». Олег то высовывался из травы, то словно его втягивало обратно. Он часто дышал, покрылся потом. Мрак застыл, как камень. Таргитай лежал пластом, а волхв суетился, вертел головой, остервенело драл ногтями мокрую грудь. «На дорогу выходите медленно», — велел Мрак. «Напугаем, если выскочим все». «Они помельче». Он не спеша вышел на середину дороги, поднял ладони кверху. Олег и Таргитай остались на обочине.
Таргитай сказал тихонько, хотя караван еще был далеко. «Не бросятся?» «Их 7, ответил Олег вместо Мрака. «Рисковать не станут. От незнакомых можно ждать всего, а мы незнакомцы. А вдруг они твоей умной книги в глаза не видели?» Завидев людей на дороге, вперед каравана вырвались всадники. Прогремели копыта по сухой земле. Вокруг невров замелькали коричневые бока коней. Пахнуло мощным запахом пота, кожи, странными травами. Всадники были мелкие в кости, очень смуглые, словно обугленные головешки. Лица узкие, похожие на лезвие секиры. Глаза круглые, как у ястребов. Такие же горбатые ястребиные носы. Мрак широко развел руки, улыбка на лице была простецкой. «Мы странники. Не отыщется ли по глотку воды?» Всадники переглядывались. Голоса их звучали дико, гортанно. Конь под одним взвился на дыбки, дико заржал, забил копытами по воздуху. Мрак не двигался, только напрягся. Глаза его быстро двигались из стороны в сторону. Всадник опустил коня, сказал хриплым злым голосом: «Лишней воды не бывает, но я сын пустыни, знаю жажду. Меня зовут Фарад, я начальник конвоя. Кто твои спутники?» Он был сухой, с резкими чертами лица. На смуглом лице выделялись черные, как смоль, усы. Гладко выбритый подбородок и щеки отливали синим железом. Фарад казался прокаленным в жарком огне. «Тарх и Олег», — ответил Мрак. «Такие же странники. Бредем до стольного града кемеров. Хочется повидать диковину». Всадники подали коней в сторону, пропуская огромных горбатых зверей. Невры смотрели с опаской, но те двигались неспешно, надменно глядя поверх голов людей и коней. Они были немыслимо высокие, со странно изогнутыми шеями. Длинные ноги переступали медленно, величаво. Крупные мохнатые тела как бы плыли над дорогой. Головы были причудливые. Толстые рыхлые губы двигались. Когда прошел самый крупный зверь, покачивая легким шатром на спине, цветная ткань шевельнулась. Таргитай успел увидеть блеснувшие глаза. Спина Таргитая распрямилась сама по себе. Он непроизвольно сунул ладонь за пазуху. Сопилка на месте. Фарад рассматривал невров оценивающе, прицельно. Все трое почти на голову выше, вдвое шире в плечах, тяжелее. Конечно, они сильнее, кто спорит. Но человек давно научился управляться с могучими животными. Таргитай тоже измерил взглядом Фарада. Подумал, что кошка мала, но когда ощерится, не всякий мужик решится схватить ее. Воины Фарада мелковаты, но хваткие, битые. Обгорелые под солнцем еще более страшным, чем здесь, в шрамах. Со сказочными зверьми обращаются, как с простыми коровами. Последнего зверя Фарад остановил, снял бурдюк с водой. Мрак с готовностью подставил баклажку. Фарад налил умело, не пролив ни капли. Невры жадно напились. «Добрая у вас вода», — сказал Мрак. «Вода везде добрая», — ответил Фарад. Впереди на дороге один из всадников круто развернул коня, что-то прокричал. Фарад повернулся к неврам. «Баджет, глава посольства, разрешает вам пойти с нами». «Вот за это спасибо», — сказал Мрак. Таргитай и Олег усердно закивали. Фарад похлопал двугорбого зверя по вздутому боку. «Поедете на нем. Остановимся на ночь, придумаем что-нибудь еще». Зверь стоял равнодушный ко всему, смотрел вдаль. Мрак ухватился за веревку, что свисала со спины. Полез наверх, уверенно, словно на крышу сарая. Оказавшись между горбами, крикнул: «Эй, лезьте, а то придется зверюки догонять обоз. Растрясет». Таргитай лез наверх, соображая меньше, чем в страшном сне. За шиворот ухватили сильные пальцы, больно прищемив волосы. Он оказался на твердом, едва успел ухватиться за веревки. Слышал злой хохот смуглых людей. Затем сердитый голос рявкнул прямо в ухо: «Сядь по-людски, дурень! Кони лопнут от смеха!» Олег вскарабкался быстрее. Зверь тут же плавно качнулся. Земля поплыла назад. Изгои сидели по бокам на огромных тюках. Мрак устроился между горбов. Горбы мягко колыхались. Под мохнатой шкурой вздымались две горки мягкого жира.
Мрак сидел с надменным лицом, глядел вперед неподвижным взором. Челюсти его были плотно сжаты. Только Таргитай понимал, что спокойствие достается Мраку непросто. Всадники шныряли по обеим сторонам дороги, возвращались с зайцами, перепелами. Один примчался во весь опор, замахал еще издали, и караван послушно свернул к едва заметным отсюда деревьям. Горбатые звери впервые ускорили шаг, зачуяв отдых. Караванщики развьючили горбатых зверей, те с ревом бросились к ручью. Фарад и воины сняли помост с шатром, бережно опустили возле самой воды. Сердце Таргитая забилось громче. Он погладил сопилку дрожащими от нетерпения пальцами. Внутри шатра послышалось движение, полог распахнулся. На землю быстро ступил воин. На хищном лице сверкали острые круглые глаза. Невысокий, но сухой, жилистый, словно сплетенный из тугих жил. Грудь его была широка, лицо жесткое, с лба через бровь опускался на левую скулу глубокий шрам. «Я Баджет», — сказал он негромко. В голосе звенел металл. «Посланник величайшего и солнцеликого фараона Псаметиха к грозному кагану кемерийцев. Вы, как я вижу, не кемеры». Мрак с сожалением развел руками. Мол, уж сколько прут через степь, но, к великому сожалению, все еще не кемеры. Таргитай разом выпустил воздух, сузился в плечах, потускнел. Олег выступил вперед. «Мы люди далекого леса. Хотим бить челом Кагану. Авось примет, даст работу». Баджет окинул всех троих быстрым взглядом. В его глазах была злость и непонятное раздражение. «Хорошо», — отрубил он. «В Экзампее будем через 5 дней. Можете ехать с нами. Поможете со скотом». «Благодарствуем, благородный Баджет», — сказал Олег, низко кланяясь. Баджет легко вспрыгнул на коня, пустился вскачь, скрылся в знойном мареве. Фарад объяснил: главе посольства положено ехать в шатре, но насчет привалов ничего не сказано. Вот и разминается, тешится. А если напориться на кемеров? У нас охранные грамоты. Баджет вернулся на взмыленном коне. Горбатые звери лежали, лениво двигая губами. Караванщики и 3 невров сидели у костра. Бросив поводья стражу, Баджет сел к огню. «Нравятся наши кони?» — спросил он вдруг. Невры переглянулись. Ответил Мрак: «По-моему, лучше не бывает. У кемеров что-то мелкое, веслобрюхое. А ваши кони ветер догонят, от стрелы уйдут. Вы хорошие воины, но еще лучшие волхвы». «Волхвы?» — не понял Баджет. «Мы?» «У вас волшебные звери, ну те, горбатые. На свете таких не бывает». Баджет растянул губы в насмешливой улыбке. «А, верблюды. Корабли пустыни, как их зовет наш народ. Могут идти по самым сыпучим пескам, где погибает даже мышь. Наши товарищи их ценят». Невры переглянулись. Олег ахнул. Баджет добавил высокомерно: «Главное, могут идти через самые жаркие пески. Неделю, даже 2 не требуют воды». «Что за боги их создали?» – прошептал Олег потрясенно. «Что за маги привели к людям?» Баджет ответил с достоинством: «Говорят, верблюды были самыми древними богами. У нас самая древняя страна на свете, а мы самый древний народ. Правда, кемеры утверждают то же самое. Но наши боги настолько древние, что многие остались зверьми, а другие стали людьми лишь наполовину. Сильнее их нет на свете, и сильнее нашей магии нет». Он скалил зубы, наблюдая за их растерянными лицами. Олег спросил потихоньку: «Прости за мелкий вопрос, но у меня страсть понимать чужие слова. Мы 3 соратники, ратники. Вы, как я услышал, сотоварищи, товарищи. Что это?» Баджет мгновенно потемнел, бросил на Олега лютый взгляд, будто тот наступил на больную ногу. «Мы тоже были соратники, когда шли на рать или шли с рати. Сейчас везем для Кагана богатый товар, понятно? Из боевых ратников по воле фараона превратились в товарищей. Противно, но куда денешься?» Мрак впервые поднял голову, взглянул Баджету в лицо. Тот зло сжал губы, отвернулся. На ночлег устроились рано. Таргитай заснул едва ли не раньше, чем щека коснулась земли. На этот раз даже снов не видел. Спал так,
хоть дрова на нем кали. Впрочем, он всегда спал так. Утром попытался перевернуться на бок, подгрести к груди колени, но что-то мешало. Кое-как перекатился на бок, полагая, что барахтается в кошмаре, когда руки и ноги не слушаются, а враг настигает. Справа с проклятиями катался по траве мрак. Олег лежал в 3 шагах, туго связанный, с тоской смотрел на мрака. Тот извивался, скреб землю связанными руками. «За что нас?» — спросил Таргитай непонимающе. Мрак прорычал. «За красивые глаза, с дурной рожи и нос долой. Лося бьют в осень, а таких дураков, как мы, всегда». Олег потужился, пробуя свои веревки, сказал с надеждой. «Дождемся Баджида. Вдруг что-то не так понял». Это мы не тем местом поняли. Послышались шаги. Через утренний туман шел человек. Сперва Таргитай увидел только ноги, а когда тот приблизился, узнал хищное лицо Баджида. Он весело скалил зубы. «Проснулись? Теперь вам не надо мучиться ездой на верблюдах. Вас повезут на телеге. Не на сене, а на ящиках с нашими магическими штуками. Но везде свои неудобства». Мрак выругался. Олег сказал обвиняюще. «Ты посол. Послы не вмешиваются в другие дела. Я читал в старых книгах». Баджид обошел их вокруг, пинком перевернул Таргитая на спину. Олегу ответил, не поворачиваясь. «Даже так? Но если я к дарам от фараона добавлю подарок от себя». «От тебя подарок не положено», — возразил Олег. «Если сделаешь от себя, поставишь себя вровень с фараоном. Простит ли такую дерзость?» Улыбка погасла на смуглом лице. Баджид в задумчивости пожевал ус, сказал хмуро. «Я воин. Добыча сама лезет в руки. Ты посол. Только сегодня, а воин всегда. Разве мы враги фараону? Фараону нет. Но как насчет кемеров? Каган будет доволен, увидев пленных врагов». Олег спросил напряженным голосом. «Почему ты думаешь, что мы враги кемеров?» Баджид показал в широкой улыбке белые, как мел, ровные зубы. «В этой стране остались либо рабы, либо трупы. Вы живы и свободны. Почему?» Он медленно переводил взгляд с одного на другого. Мрак сказал медленно, глядя Баджиду прямо в глаза. «Ты посол, но дал победить в себе воину. Ты сделал смертельную ошибку». Баджид повернулся, прислушался к далеким голосам караванщиков. Туман рассеивался, были видны нечеткие двигающиеся фигуры. «Поговорим в Экзампее, а пока отдыхайте в повозке». Он повернулся к верблюдам, остановился, крикнул неврам. «У меня нет к вам личной вражды, но живем на земле, верно?»